Всем привет, дорогие подписчики и зрители канала, с вами снова Рыжик, мы продолжаем играть в Mass Effect 2. Так. Shepard, important news. No, you're busy. Have to deal with the collectors. Planning attack. Too important to wait. Just receiving data. Still processing, analyzing likely scenarios. Not sure how to begin. Too much intel. You remember our talk? My work on genophage modification? Что-то там было такое, ну окей. You stopped the Krogan adaptation to the genophage. Mm-hmm. Part of a team. Scientists, all different types. Blood pack mercenaries captured former team member. Malin, last seen on Tuchanka, might torture him, make an example. Recovering Malin would be a personal favor to me. Do you think they found out your team updated the genophage? Unclear. No way to determine until we get to Tuchanka. Okay. We'll go to Tuchanka and see if we can find your team member. Appreciate it. My assistant, my student, want to see him safe. Malin last seen outside Erdnot territory. Scouts might have seen Blood Pack. Talk to them or Clan Chief. Хорошо. Still need to get to Tuchanka, Shepard. My students being held by Blood Pack. I'll talk to you later, Morden. We'll be here if you need me. Так, он больше не хочет с нами разговаривать. Ах ты засранец. Ладно, пойдемте у Джейкоба спросим, как у него дела после того, как он там с отцом встретился. Thanks for diverting to the Gurns back, Shepard. I appreciate being able to clean up that mess. Maybe not the best way to learn about the relatives, but I'm glad it's done. What do you need? Mm-hmm. Let's just talk for a bit. Unofficial. You and me. We've got a good thing, Shepard. Let's not push it. We'll talk later. Короче, не хочет нас говорить, пошел нафиг. Так, выбор. Выбор. У меня есть выбор. По-моему, нет. Так, Miranda wants to see you, Commander. Миранда хотела меня видеть. А у Миранды там, по-моему, тоже какое-то задание. Я к Джокеру. Сначала хочу с ним побазарить. That, that stuff with Jacob's dad, it's bullshit, right? Because it looked like bullshit to me. I assume everything's going well up here? Good for now. Fractured my thumb on the mute, but I think I made my point. That's it for now. See you, Commander. Ну все понятно, короче. Сейчас мало разговорчив. That Kasumi is an interesting addition to the crew. I can see why she's good at her work. She never reveals anything meaningful about herself. It's all on the surface. It'll be a challenge getting to know who she really is. Anyway, how may I help you, Commander? Is there anything I should know? Operative Lawson would like to see you at her station on the crew deck. Jack would like to see you down in her hidey hole on the engineering deck. Anything else, Commander? That'll be all. I'll be here if you need anything. Так, Джек тоже хотел со мной увидеться. Ладно, так, непрочитанные сообщения. Вот что за повелитель пламени? Давайте посмотрим, потому что я хочу очень посмотреть. Повелитель пламени, блин. Так, у нас тут 100% можно отсюда сваливать. Сейчас я только куплю тут топливо и зонды. Так, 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 повелитель пламени и расследовать проект Властелин. Атака гетов. Просто, блин, я думаю, что я сейчас туда сунусь, и мне там жопу надерут. Поиск артефактов. Давайте вот сюда. Так, ну я как всегда сейчас отсканирую, потом уже продолжу.
Так, собственно, я исследовала две такие подсистемки, вот такие, Центурия и Шварцшильд. Там вообще, то есть, ни аномалий, ничего не было, просто я по планетам полазила, туда-сюда побегала к ретранслятору, чтобы топливо подкупить из андов. Вот, и, собственно, теперь мы будем... Да, мы сейчас полетим сюда. Первоначальные исследования Коранга выявили его высокую плотность и бурную тектоническую активность. Высокая внутренняя температура объясняется высоким содержанием тяжелых элементов. Анализ ядра подтвердил богатство этого мира минералами, но удаленность от ретранслятора в системе Центурии дала их... делала их добычу невыгодной до конца 2183 года. Атмосфера планеты смесь метана, аммиака и водяных паров, то есть тот самый первобытный бульон, что существовало когда-то и на Земле. Тем не менее, нет никаких свидетельств зарождения жизни на Коранге, кроме образования простых декстраминоксилот. Скупое изучение красного карлика Кер заставляет поверхность планеты испытывать энергетический голод, хотя вулканическая активность оставляет какие-то шансы развития жизни в толще почвы. Так, ну это вся хрень, мы читать не будем. Запуск сканера. Ну тут аномалия, наверное, да? Да, здесь аномалия. Ну там она. Так, давайте-ка мы сначала быстренько, сейчас я. Исследую и эту местность. Опа. Ну там планетка одна была очень богатая, и там вообще прям этого нулевого элемента так много было. Прикольно. Угу. Здесь вот иридия много, да? Палладия вообще много тоже где. Вот как-то с платиной и с нулевым элементом как-то не очень, а с остальными, в принципе, норм. Получается. Так, все? Нет. Ну, смотрите, еще тут, а вот на. Так, ну теперь почитаем. Обнаружены аномалии. С помощью сканирования были обнаружены районы, соответствующие описанию доктора Кайша. Там могут находиться важные для задания данные. Внимание, на планете обнаружено присутствие гетов. Соблюдайте крайнюю осторожность. Ну, погнали. Так, берем Касуми по-любому. Я думаю, что мы еще Джеку, наверное, возьмем. А, хотя, не знаю. Лоялен. Ага, ну это я поняла. Так, Касуми. Ну-ка, внешний вид у него такой и вот такой. Такой мне больше нравится. Так, берем Касуми. Короче. Так, бросок, деформация, броня. Блин, что делать-то? Усилить действие щита, перезагрузка.
Давайте вот эту, наверное, возьмем. Нет? Мне кажется, вот это вот лучше всего. Так, значит, позволяет развить умение помощника. Одно из следующих умений. Телохранитель дополнительно снижает время восстановления всех умений и добавляет очки героя или отступника. Значительно снижает время восстановления всех умений, а также увеличивает урон, наносимый вашими умениями. Во, мне вот это нравится. Так, а здесь... время перезарядки, длительность подъема, сила удара. То есть вот так получается. Заморозку я пока не хочу брать. Так, а здесь. Увеличивается урон наносимой цели. Происходит дестабилизация врагов-синтетиков, что заставляет их взорваться после уничтожения. Увеличивается радиус действия перезагрузки, позволяя поражать несколько целей. Вот это круто. Так, а броня. Да ничего там особо такого и нету. Мне кажется, лучше вот это все, лучше всего. Значительно снижает время восстановления всех умений, да? То есть, ну, у меня вот это очень прельщает. То есть тут... Вы постоянно используете инженерные навыки и биотику в качестве оружия. При этом уменьшается время восстановления всех умений и увеличится урон. Именно наносимый. То есть здоровье 15. Время восстановления умений минус 20. Тут минус 30. А герой-отступник. Плюс 70. Мощность умений 15. Так. Блин, во время стресса вы активизируетесь, время восстановления умений уменьшается, сильный характер доводит очки героя или отступника до максимума. Ну, то есть тут мощность умений еще плюс 15%, да? Ну, пусть там время восстановления чуть поменьше, там, здоровье. Но зато плюс остальные умения улучшаются. Хотя, с другой стороны, чем чаще применяешь умения, тем круче, как бы, даже если они слабые. Я хрен его знает, на самом деле. Тут, в принципе, тошно-тошно, наверное, получится. Мы постоянно вспоминаем качество, при этом уменьшая время восстановления умений и увеличивая урон. Что делать-то? Плюс 15 все-таки к этому тоже. Давайте я возьму, короче, телохранителя. Так, Джек, ударная волна. То есть у нее тут отбрасывает, да, притяжение. Вот. Так, значит, здесь получится улучшать биотические навыки. Джек снижает время восстановления ее умений. Повышает урон наносимого оружия. Нет, лучше биотические навыки. А здесь ударная волна становится сильнее, снося все на своем пути. Ого. Радиус поражения ударной волны увеличится, она поражает все цели подряд. Так. Джек до предела усилит свои биотические навыки. Время их восстановления снижается. Здоровье 20, мощность оружия 18, время восстановления умений минус 25%. А, ну понятно. Здесь либо так, либо так. Либо мощность оружия, либо это. Джек все разрушитель энергии напаляет, чтобы поставить еще на 7 оружием. Нет, давайте вот так вот мы сделаем. Да. То есть мне так как-то больше нравится. Так, ну Касуми, если только светошумовую гранату, конечно, вот.
сделать. Да, просто не хочу тратить вот эти вот навыки. Я думаю, еще очко дадут, можно будет удар тени я хочу ей доделать. Думаю, как-то так сделаем пока что. А, это мы на этой штучке сейчас будем, да, летать? Повелитель пламени. Все, я понял. Ого! А мне никто не говорил. А, вообще-то говорили. Так, я не помню. Так, тихо. И где артефакты искать? Так, погодите. Капсулы гетов. Ого, тихо. Тихо. Что, все? Перегрелись мы, что ли? Да сдохни, ну. Тихо. Типа, да, перегрузка, походу, дело какая-то. Так, тут мы нашли. Воу. Так, ладно, а дальше-то как? Мне, потому что, по-моему, нельзя в эту штуку. А, или просто там надо было перелететь, тут уже можно, да. Тихо. Так. Warning. Get forces detected. Так, обнаружены геты. Ну, понятное дело. Будем издалека обстреливать, что делать. Не попадаю, да?
Отлично. Там отлетает, что ли, не поняла. Так, тихо. Ага. Тыц. Сдохни, вот. Так, получено. А там уже нету больше ничего, да? Только вот здесь у нас было. Так, теперь... Теперь в какую сторону-то? Тут вроде нету ничего. Так, ну теперь туда, наверное. То что, тут тоже ничего нету? Или есть? Ой, ой-ой-ой, тихо-тихо. Мне ж везде интересно полазить, ну. Так, ну тут я, наверное, спрятаться смогу, да? Никого нету. Так, ладно, а если мы сейчас назад вернемся? Тихо. А, тут вот у нас что, да? То есть лучше там, конечно, пролететь. Ой. Разрушитель. Давай, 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 бомби его, во. Если он по нам стреляет. А, нет, он по нам тоже может стрелять. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Все хорошо. Тихо, тихо. Чуть повыше, ага, вот так вот, норм. Он готов. Так, ну этого мы быстро уложили. А, вот, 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 вот. Так, ладно. Теперь нам сюда, да? Так, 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 так. Оба, нашла. Ого. Так, а теперь нам как быть-то? Вон туда нам надо? Или нет? Ну,
там? Мы сюда ж не можем? Можем. Так, а что у нас здесь-то? То есть... А, там тоже у нас, ага. То есть, по идее, я туда должна после того, как здесь закончу. Понятно. Хорошо. Так, ладно, тогда мы сейчас сделаем... Вот так вот. Сейчас поближе к ним вот сюда вот подберемся, чтобы, ну, тут можно было и спрятаться, и все такое, да? Так, ну они такие лошарики оказались. Издалека норм их расстреливать. Так, это трофеи. Хорошо. А, тут даже можно, кстати, не по это, а вот тут вот, да? Ого. Опа. Блин, еще попадут, и мне жопа. Ого! А, тут эта штучка. Так. Это хорошая была идейка сюда залезть. Так, ну неплохо. И плохая будет, если я... Так, а там мы ничего не забыли, да? То есть получается, что там нечего ловить. Warning. Get forces detected. Оу. Плохо. Дело-то плохо. Если потому что близко, нельзя подходить же. Мы сейчас отсюда разбомбим. Там еще кто-то? Разрушитель, но он далеко, блин, не попадает. Нам главное сейчас этих пока что замочить. Там можно будет подобраться, наверное, поближе немного. А, нет, все равно, смотрите, по прайму я попадаю. Получается только поэтому. Acquired. 5 из 5. Все что ли? О. Mission objectives completed. Все, типа мы можем сваливать. Тихо, тихо. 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 О. Тяжело, блин. Тут ничего нету внизу-то. А то мало ли, может, они хитрожопы что-нибудь подложили. А, это мы там что, были, что ли? Получается. Ну да. Походу. F надо, да, удержать? Окей. Okay.
С поверхности планеты получены данные. Протанские артефакты будут забраны позже. Обнаружены артефакты исторической важности. Местоположение доктора Кайши не установлено. Все гетто на планете уничтожены. Получено 125 опыта, кредиты 2500, платина 5000, ну и все такое. Так. Commander, you've received a new message at your private terminal. Окей, сейчас посмотрим. Какого черта? Шепард, черт тебя возьми. Что за игру ты ведешь? Тебе удалось убедить меня не стрелять в ученого из Цербера, а войти ко мне в доверие, а теперь я узнаю, что ты работаешь на Цербер. Надо мной проводили такие эксперименты, какие ты и представить не сможешь годами. И все это Цербер, меня мучили, меня... Тумс этот хрен-то, да, там, которого мы спасли. Меня превратили в чертову лабораторную крысу, а ты теперь сотрудничаешь с ними, будто они обычные наемники. Теперь у меня есть собственный отряд наемников, Шепард, и я при встрече убиваю любого из Цербера. Если повстречаю тебя, исключение сделать не стану. Лесли. Я Лесли, я на Эйе. Я что-то съела, теперь болею. Доктора помогают мне. Один знает Джейкоба, сказал, чтобы он это передал. Он хотел написать, но я хотел сам. Сказал, нет, должен сделать. Я должен своими словами. Чё, блин? Мои слова вернулись, я уже разговариваю, читать сложно, но это возвращается, становится лучше. Тейлор хотел этого, чтобы мои слова пропали. Я сказал ему, что он теряет, я не слаб, он делает что-то со мной, но теперь все. Он больше не заберет мои слова, вы и Джейкоб остановили его. Спасибо, Лесли. Так, это мы читали. Так. Прототип найден. Проект полетит. От чего спасибо, что сохранили молот. Целости капитану еще пригодится данных, которые мы добыли из аварийного радиомаяка Розеля. Есть информация о важных планетах из числа обследованных доктором Кайши, доктором Алоэ. Мы надеемся, что на одной из этих планет вы обнаружите протанские руины. Сузи добавила координаты планет на вашу карту. Мы это смотрели. Найденные вами артефакты могут помочь нам найти руины Протеан. Эти артефакты обладают величайшей исторической ценностью и могут сыграть ключевую роль в понимании нами протеанского наследия. Мы очень благодарны вам за борьбу с геттами. Если гетты вновь станут угрожать успеху задания, мы немедленно известим вас об этом. Как обычно. Так... Так, а что-нибудь Джокер у нас скажет по этому поводу или нет? Интересно. Commander, I assume everything's going well up here. Good for now. Fractured my thumb. I assume everything's good. Да, блин. Fractured my... That's it for now. See you, Commander. Не туда нажал два раза. А у нас же там еще что-то повелитель пламени есть. Сейчас я посмотрю. Сейчас мы глянем, что тут. Так, ну здесь все. Ага. Знаем, знаем. Так, а получается, пользователь добыть данные вот здесь, вот, да, смотри.
Оп. Так, ну сейчас я, как обычно, в общем, метнусь. Наверное, планету исследую. И вернусь. Так. Собственно, летим мы на разведданные, потому что там дофига планеты, и все, я еще там нашла где-то аномалию. Так, по размеру планета Коромта сравнил с Землей, но условия на ней ужасны. Здесь постоянно держится густой смог, состоящий из пепла и двуокиси углерода, землетрясения, вулканические газы и тучи пыли лишают смысла любые попытки поселиться здесь. В сернистой коре планеты до сих пор не найдено никаких ценных ресурсов. Ладно, давайте. Где аномалия там у нас? Здесь где-то. Так, обнаружена аномалия. На поверхности планеты обнаружена исследовательская станция, находящаяся в жерле вулкана. Система хранения данных на станции действует и могут содержать в себе полезную информацию. Внимание, вулкан нестабилен, соблюдайте крайнюю осторожность. Так, ну ладно, сейчас я быстренько смотрю. Ну, где-то больше, о. Офигеть, Палладия, конечно. Ну, Иридия и Палладия. Так, ну где-то еще вот залежи эти. Где? Нашла. Так, все, приземление. Сейчас мы наведем там порядок. На улице зима опять началась. Так, почему мне дают Гарса? Так, ну нам уже только данные собрать. Geothermal activity has rendered pathfinding function inoperable. Please use manual controls to locate research base. Че, нам сюда нельзя? А, все, я вижу. Тихо. Спускаемся, короче, потихонечку вниз. Так, ну это погодите, это сейчас совсем вниз я спущусь.
Мне ж сюда-то пока не надо, мне надо наверх. Ну ладно тебе, ну не говнись ты. Ого! А еще что-то вон там. Смотрите, нет? Не, ну вниз-то мне тоже надо, по идее. Ну, как бы... Нет! Ого! Я чуть не упала. Но мне туда надо. Все, это конец. Это не конец. Так, тут это еще. Так, ну это вот если бы вниз сюда спустились, да, смотри. Тут получается, что больше я вообще никуда не могу рыпнуться. Да ведь? Ну да, по идее. Так оно и есть. Тихо. Так, ладно, надо как-то туда прыгнуть. Каким-то макаром. Вот только каким. Как туда залететь? Ладно, давайте хотя бы сначала сюда, потому что... Хотя нет, мне туда по-любому нужно. А вон там что-то есть такое, нет? А-а-а! Но я сюда не попаду никак, не нужно. Я поняла, мне, короче, надо сейчас прыгнуть, развернуться, прыгнуть на эту, и потом там, короче. Ща. А, или нет? Нет. Это мне надо, это просто промежуточный, я должна разогнаться и прыгнуть. О, да. Да-да-да. Супер. Норм. А теперь как бы мне туда вот сейчас. Тихо. Так. И чё тут? А тут же нет ничего. А, там вот тоже ничего нет. Да ведь? Или нет? Мы же оттуда вот, нет? Мне, по идее, теперь на другую сторону. Тихо. Тихо. А я не долечу там, наверное. Мне так кажется. Но если что, там, конечно, уже деваться некуда будет. А, нет, долетела. Ого. Extraction complete. А, ну то есть он какое-то время-то летит, а потом надо подпрыгивать. Required.
Так. Окей. Там внизу вроде нету ничего, да? Ну, вроде как все. Нет? Ну, то есть там. Так, здесь вот. Research base entrance ahead. Extraction complete. Короче, типа, сколько наберем? Столько наберем, да? Типа так? А что я должна сделать? А, не поняла. Блин, я что, не все собрала, что ли? А назад я уже не попаду. Вот оно чё. Тьфу ты, ядрён ботан. А чё нам тут делать-то? И чё? Ладно, давайте посмотрим. Так, доктор Кайши, запись 1. Мы обнаружили очень интересную точку, расположенную под вулканом. Подобная нестабильная среда делает исследования крайне опасными. Окей. И чё, тут больше ничего нет, что ли? Смотри туда. А, вот. Сейф. Не заметила. Тут мы сейчас взломаем нафиг все. Так, это куда-то непонятно. Мы куда-то зашли. Мне почему-то кажется, что тут роботы будут, нет? Доктор Каши, запись 2. Проклятая планета, как будто звездная карта, которая указывает на руины Протеана. У нас с Алоем всего несколько часов, чтобы добыть все, что можно, пока здесь не станет слишком опасно. Мы слишком поздно поняли, что вулканическая активность подпитывается энергией нашей сети. Если бы у нас только было на это время, я уверен, что здесь ключ к разгадке всего чертова планета. Так. Ой. Activation of research base power grid has triggered additional volcanic instability. Recommend immediate departure. Time to go. Тихо. Right.
Не, ну получается, что все же, мы же там все собрали, да? Нормально. Давай, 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 валим отсюда к чертям. Воу-воу-воу, тихо. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. Ай-яй-яй, тихо. О! Нормально. Вот это залет. Полученные данные с исследовательской станции, установлено местоположение доктора Кэша, отряд благополучно покинул вулкан. Получено 125 опыта, кредитов 1600, иридия 5000, ну и короче, все такое. Commander, you've received a new message at your private terminal. Так, ну это что-то типа этого, да? Внимание, вот, наверное, призыв пламени. Не просто же вам пришлось на коррумпт Шепард, проанализировав подробно добытые вами данные, подробнее. Мы обнаружили неожиданный факт. С корабля Розали были отправлены сообщения неизвестному адресату. Мы полагаем, что именно так гетты следят за доктором Кайши и доктором Малоем. Кроме того, полученные вами данные позволили нам точно определить местоположение британских хронь, который искал доктор Кайши. Он был уверен, что там находятся чрезвычайно важные артефакты протеан. Мы рекомендуем вам как можно скорее отправиться туда, чтобы пресечь любую активность геттов. Так, ну понятно. Так, хорошо, давайте-ка на этом заканчивать. Что-то у нас серия затянулась как-то. Аж на два задания. Надеюсь, что вам понравилось. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии, вступайте в группы ВКонтакте, в Стиме, подписывайтесь на канал на Твиче. С вами была Рыжик. Всем удачи и пока-пока.